Ремонт дороги Горняк-Северный Рудник начался 13 сентября. Большая часть работы уже позади. Выполнено фрезерование старого покрытия, уложен выравнивающий и верхний слой. Отметим, что впервые в Копейске применяется асфальтобетон с улучшенными характеристиками по износостойкости. По словам начальника городской службы заказчика, погода не позволила подрядной организации уложиться в срок. И упор был сделан на качество проводимых работ. На сегодня остались невыполненными работы по укреплению обочин асфальтобетонной срезкой и частично заездные карманы остановок по данной дороге и ремонт существующих остановок и 6 новых заездных карманов и остановочных павильонов для копейчан, которые передвигаются автобусами, будет вновь создано. Также в контракте у нас работа комплексная, мы всегда предусматриваем. Выполнены работы по расчистке обочины от поросли, от кустарников, от деревьев, произведена корчевка. И до конца недели все работы должны быть выполнены до конца недели подрядчиком. С сегодняшнего дня уже началась промежуточная приемка, сданы вырубки асфальтобетонной смеси, уже уложенной в лабораторию, получили положительные по выравнивающему слою. Завтра ждем заключения лаборатории по верхнему слою асфальтобетона. И осталось у нас прочистить по пестель ливневку. Дорога протяженностью более 8 километров давно нуждалась в ремонте. Маршрут востребован для многих копейчан. Горожане следят за ремонтом и задают вопросы. Один из них – участки пути, где осталось старое покрытие. Вопрос, почему оставили часть асфальта ранее уложенную? Оставили потому, что это было сделано в 2019 году. У подрядной организации сохраняются гарантийные обязательства. Да, там точно были замечания, их оперативно устранили, но сам асфальт, он на сегодня не изношен, не растрескался, нет там ям, то есть он стоит, и тратить попусту бездумно как-то бюджетные средства, это просто недопустимо. В ходе аукциона была получена экономия бюджетных средств – почти 20 миллионов рублей. Глава города обратился к губернатору для согласования повторного использования этой суммы на другие объекты. Кроме данной дороги, также много нареканий вызывал участок улицы Лихачева от Кольцевой развязки до улицы Борьбы. Вот именно в том числе и на ремонт этого участка экономия с дороги Горняк-Рудник уже направлена. Уже прошел аукцион, понятно, подрядная организация. Планируем при наличии благоприятных погодных условий на этой неделе уже начать производство работ. И второй участок – это улица Заводская, это центр города, в районе 50-го детского сада. Тоже было очень много нареканий и со стороны родителей, которые детей привозят, и со стороны местных жителей. Очень изношенная дорога. В прошлом году мы сделали тротуар вдоль дороги. В этом году уже комплексно завершим работы, отремонтируем проезжую часть. Ремонт автодороги Горняк-Северный Рудник планируют закончить до 30 октября. По другим объектам работы будут продолжаться, пока позволяют погодные условия.